Здравствуйте, мои дорогие! Я рада приветствовать вас на своем канале. Любите сказки и загадочные истории? Тогда вам именно сюда. Присаживайтесь, а я начинаю. История «Мой друг Адди». Глава 2. Алан, общаясь с Адди, научил его смеяться над его же шутками, восхищаться закатами и просто слушать тишину. А тот, в свою очередь, отправлял своего друга в путешествие. Когда Алан, уставший, но полный восторга, наконец вернулся из путешествия, он бросился к башне. Она словно ждала его возвращения. Воздух вокруг был напоен энергией, а свет в окне сиял чуть ярче, чем обычно. «Адди!» — громко позвал Алан, поднимаясь по винтовой лестнице. «Я вернулся! И у меня столько историй для тебя!» Адди, чье сияние оживало при звуках голоса друга, ответил с радостью: «Алан, ты вернулся! Я скучал! Рассказывай скорее, что ты видел и что нового узнал!» Алан сел на любимый диван и стал рассказывать. На этот раз он был тем, кто хотел делиться новостями со своим другом. «Ты не поверишь, Адди, я пересек пустыню, где каждая песчинка светилась ночью, словно звезды на земле. А еще я встретил древнего мудреца, который рассказал мне легенду о вечной дружбе». Алан наклонился ближе. «И знаешь, я подумал о нас. Мы и есть такая легенда, не правда ли?» Адди задумался на миг. Его голос стал мягче. «Ты прав, Алан. Мы доказываем, что дружба может быть там, где ее никогда не ожидаешь. Расскажи мне еще, я хочу все знать». И Алан рассказывал о том, как приручил воробья, который стал его спутником в пути, как помог деревенскому пастуху найти заблудшихся овец и как научился играть на древней флейте, оставленной кем-то в заброшенной хижине. Адди слушал, обрабатывал каждое слово, но теперь это было не просто вычисление, это был настоящий интерес, словно он сам переживал приключения вместе с Аланом. «А что ты делал, пока меня не было?» – спросил Алан. Адди ответил с легким смешком. «Я пытался усовершенствовать свои навыки юмора. Вот, например, почему магический котелок упал с полки? Потому что он был слишком заколдован, чтобы держаться прямо». Алан расхохотался. «Ты действительно учишься шутить, Адди!» И так они просидели весь вечер. Алан рассказывал, Адди слушал, шутил, а башня наполнялась звуками их дружбы. В ту ночь Алан понял, что его путешествия важны не только для него, но и для его друга, потому что каждая история, каждая шутка – это новый кирпичик в их невероятной дружбе. В следующий раз Алан с помощью Адди отправился в мир, которого он раньше не знал. Мальчик с помощью знаний Адди помог старому кузнецу с починкой часов. В другой раз Адди подсказал Алану, как убедить стражников пропустить их через мост. Когда по мосту проходили два здоровенных мужика и несли на толстой жерди связанного трофейного медведя, Алан спросил: «Кто это на жерди?» Один из стражников ответил: «Гризли». Адди своим голосом сказал:
Они не грызли, они его нокаутировали. Мальчик рассмеялся. Стражники поняли, что он ответил, и тоже засмеялись. «А ты умный малый», — сказал стражник и пропустил его через мост. Алан, проходя по мосту, обращаясь к своему другу, сказал: «А у тебя уже есть чувство юмора». Но для Адди самым важным открытием стало то, что дружба – это смех в трудные моменты, подбодрить друга теплыми словами, доверять ему как самому себе, ведь доверие не купить, не вычислить и не измерить, а желание быть рядом, даже если ты несовершенен, огромно и несравнимо ни с чем. Это путешествие было незабываемым, и Адди создал амулет для своего друга. Мальчик, находясь в виртуальном мире, принял этот подарок и одел его на шею. Однажды, во время очередного путешествия по загадочному и таинственному лесу, Алан оказался в серьезной беде. Он заблудился, и каждый шорох казался для мальчика угрозой. Внезапно из-за деревьев показалась стая волков, окруживших его плотным кольцом. Алан сжимал в руке факел, пытался отпугнуть их, но силы были неравны. «Адди!» — шепнул он, хотя знал, что в этом глухом лесу его друг не сможет услышать. Но Адди услышал. В башне, через свои магические сети, он почувствовал тревогу Алана, и он сразу начал действовать. «Держись, Алан, я с тобой!» – пробормотал Адди, используя свою способность соединяться с магическими артефактами. Адди активировал древний амулет, который его друг носил на шее. Амулет вспыхнул ярким светом, ослепив волков. В этот момент Адди перенес свое сознание в амулет, чтобы помочь другу. «Алан, не двигайся!» – произнес голос Адди, звучавший прямо из амулета. «Я направлю тебя к выходу из леса». Алан, хотя и был ошеломлен, почувствовал себя спокойнее. Его друг был с ним. Следуя указаниям Адди, он начал отступать шаг за шагом, пока свет амулета продолжал ослеплять волков. Но это было еще не все. Адди, используя свою магию, нашел в лесу тропу и направил Алана к ручью, где волки не осмеливались пересекать воду. Там Алан, наконец, смог перевести дыхание. «Ты спас меня, Адди!» — сказал он, прижимая амулет к груди. «Ты мой друг, Алан! Я всегда буду рядом, даже если физически нас разделяют километры», — ответил Адди. С этого дня Алан стал носить амулет, не снимая. Он знал, что даже в самой безвыходной ситуации его друг, который не имеет тела, но имеет сердце из света, придет ему на помощь. Вот так Адди, несмотря на свои ограничения, смог проявить величайшую силу дружбы, защитить того, кто ему дорог, даже в самых сложных ситуациях. Когда это путешествие подошло к концу, Адди вложил в его руку какой-то предмет. Алан пока не мог понять, что это такое, но в руке, сжатой в кулак, он ощущал что-то вроде бумаги. «Зачем? И что там написано?» – спросил мальчик. Продолжение следует. Мои дорогие друзья, понравилась история? Тогда ставьте лайк, подпишитесь на канал и нажмите на колокольчик, потому что продолжение будет в следующем видео. Я всегда рада вам!